Сьогодні тут для вас. Ну і звичайно для вас, для вас, шановні наші глядачі, які спостерігають нашу онлайн-трансляцію. І з міста Вінниці, точніше, з міста Калинівки, що під на аеродромі Калинці. Нас сьогодні буде весело, нас сьогодні буде драйв. Кваліфікаційні етапи. Це цікаво, це весело, це драйвово. Побачимося. Я так понимаю, что у нас есть еще одно интервью, але будет трошечки позднее. А сейчас що что титульный партнер чемпионата ⁇ Белшина. Белшина ⁇ это искусство белосинего цвета, с зелеными дизайнами. Слава Мирхилинский. Так, раз собака. Друзья, давайте давайте гучніше, гуснейшими, поддерживаем наших знатеров. Гарный символ. Если Сандеры на треке, значит скоро будут вскрытия. Да, они на самом деле как играют, знаете, они а, как-то. Вот, да. да. как это объяснить, вот они так приветствуют друг друга. То есть просто надо поднять свой палец.

выполнение. Ну, двух прекрасных раз. Слава, Мир Слава, Мерк. Райдеров... Слава, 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 Так, друзья, шуму, шуму, шуму! Открытие! Старт другого этапа! Сразу за нашими стендерами уже на треке появляется Никита Лукьянов Мисто Киев, Никита Лукьянин, 665 номер! Никита Лукьянов также известный под никнеймом «Малой», потому что с 16 лет он уже дрифтует и показывает прекрасный уровень. Сразу за ним пилот под номером 22, Владимир Поварев, он же Вова Реал. Давайте ему поприветствуем, поаплодируем! Друзья, больше, больше шума! 333 33 номер Асатуро Эрнесто! Эрнесто представляет место Одесса! Уже видим а сразу два автомобиля одинаковой расцветки. Это значит, что Виталий Никифоров выехал к нам на трек. Ну и 79 номер Виталий Никифоров вместо Парки. Вроде меньше-меньше шума. Виталий Никифоров.